Тетенька сморканулась прям за столом. Потом эти сопливыми руками пойдет накладывать общую еду. Так что я беру салфетку и салфеткой эти все щипцы беру. Ну, это пиздец. Она второй раз так делает. Она вчера сморкалась за столом. Блять, я в ахере. Просто в ахере. Вот это, которая справа. Ой, блядь.